Здравствуйте, дорогие друзья! Вновь я, Вуга Инжиниринг на канале. Сегодня ко мне приехал мой зять с города Ноябрьска. Ко мне в гости приехал проездом. Он же будет сегодня в роли оператора, сегодня будет снимать. Потому что у Жени сегодня выходной день, сегодня суббота. Вот, и я работаю, весь в работе. Тема одна, Мерседес. Вот, другие зрители, не обессудьте, пожалуйста, пока времени нету, я, все хочу снять, взять эти пару стоек, показать вам, ну, обязательно покажу, немножко потерпите, вот, и еще в комментариях люди пишут, что я там матерился где-то, да, что-то, ну, не обессудьте, пожалуйста, я человек горячий, как бы, да, и уважаю себя, как бы, как любой нормальный мужчина. Когда меня в комментариях пишут, когда я показал, как правильно отремонтировать амортизаторы, один человек мне написал, что да ты очередной хуйло, извиняюсь за мат, опять же, я попытаюсь больше не материться, вот ты очередной хуйло, ты только показал токарную работу, типа, и ничего другого. Да ни хрена себе, ну, понятно, что люди даже не знали, как элементарно стойку, без всяких особых приспособлений зажать в станок и нарезать резьбу, изготовить гайку там и так далее, как использовать сальник. Ну, много я чего показал. Ну, меня обозвал, ладно, дружище, бог с тебя, судья, как бы, ты такой низкий, павший человек, как бы, я даже ничего не хочу оскорблять. Спасибо тебе за оскорбление. Что я могу еще сказать? А тем, кто мне написал, что кто-то с ребенком хотел посмотреть видео, и из-за моих матов, как бы, было немножко дискомфортно. Я перед вами извиняюсь, да, действительно, я смотрел, как бы, ну, всякое бывает. Постараюсь больше не материться. Вот. Ну, очередная тема у меня. Значит, хочу показать, как я вывожу царапины. Вот тут, конечно же, камера не передаст, что там внутри творится. Вот. Там эти глубокие царапины. Ну, я же ранее вам показывал, и итог, вот, покажи вот это, ну, посвети лучше. Не, так освечивает. Освечивает? Да, вот так, нет, ракурс какой-то. Надо поймать ракурс. Вот никаких царапин, как зеркало. Палец, порезал. Ну, ничего страшного. Вот резинги есть два типа. Ох, выронил. Вот они. Есть вот такие. А есть вот черные. Ну, разницы-то нет, как бы, лишь бы, чтобы они без царапин были, новенькие. Вот, амортизаторы, которые я показывал, они уже ушли, продано. Вот у меня еще два комплекта я сделал. Но у меня почерк один. Это 164 передний. Вот. Так что сейчас покажу, как я вывожу эти долбаные царапины, какой-то адский труд. Вот, и палец порезал, случайно. Ну, что-то задумался. Всяко бывает. Приступаем. Сейчас камеру я, телефон вернее, передам зятю. Вот. Возьми и снимай. Так, значит, вот берем амортизатор. Значит, у меня есть вот такая крышечка. Все, что я показываю, сними, пожалуйста, вот с углублением, чтобы максимально добраться до низа стойки. Вот там выпуклость. Видно, посвечивает, да? Так, да. Вот, видно там вот полусферический, как бы, нижний клапан. Вот, так что вот она с резиновым уплотнительным колечкой, чтобы там абразив туда не попадало, там все. Вот. То есть, ну, я обычно ВДшкой смазываю, чтобы поставить туда обратно. Не обратно, в смысле, на место ее поставить и приступить к работе. Вот стоит, сейчас поправим его ровненько, чтобы уплотнялось все хорошо. Вот. Станок я закрыл, потому что абразив, сами видите, грязно. Все тут. Значит, у дрели у меня 3000 оборотов, кружки вот такие, это значит 60-ка, ну обычно наждачные кружки, а потом уже финал до блеска, до идеальнейшей. Значит, абразив 240-я, но я заказал еще там 320-й, еще не едут, примитивная штука для болгарки сделал за одну установку,
вот этот переходник. Сначала хотел цанговый патрон сделать, но потом передумал. Думаю, ну что, здесь-то я не буду же его снимать в этом месте, а здесь сделал вот такую штуковину, вот 4 вставляется, гайка затягивается. А это, чтобы держать, чтобы руку на обороты больше, 10,5 тысяч оборотов, вот демонстрирую. Без вибрации, все крутится, все классно. Но это уже финально я покажу. Вот, уважаемые клиенты, вот посмотрите, какой-то адский труд, это только чтобы выводить царапины. Это на одну стойку уходит очень много времени, но, наверное, все не буду показывать, сколько там, целый час, что я буду там выводить это. Ну, на паузу будем ставить и итог покажу. Так, сейчас переставляем. Значит, работаю с эмульсией. Поставил обороты, сейчас скажу, сколько. Здесь майс. Так, обороты у нас получается 400. Сюда лучше здесь. Пошел вращение и сделай так, чтобы это здесь. Добавим эмульсию. Сначала закладываю заход, чтобы был гладкий, Сразу говорю, некоторые пишут, что я какую-то херню показываю, это опасно. Да, это очень опасно, будьте осторожны. Лучше не повторяйте за мной. Я просто это показываю для клиентов, что такой адский труд. То есть это не просто там резьбу нарезал, гаечку сделал, новая манжет, там все такое. Только вот на эту стойку уйдет у меня часа полтора времени, это минимум. Вот, сейчас поставим на паузу, я поработаю и ближе к финалу включим. Вот, прошло очень много времени, значит я царапины все вывел. Остались только продольные вот эти риски. Ну, вот такие они так-то гладенькие, очень гладко все тут. Вот, но я люблю, чтобы все было по фэншую, как говорится. Сейчас буду выводить уже, тут дрель выдает 3000 оборотов, а болгарка выдает 10,5 тысяч оборотов. Вот сейчас буду выводить сначала с эмульсией также, а потом уже на все. За мной не повторять, очень опасно. Очень много эмульсий уходит, как сами видите, но слава богу у меня его много, а причем у меня сливается в поддон и по трубе сливается в канализацию, то есть ну, в смысле в этом бачок, где там потом машина приезжает и его выбирает, там все такое, тут все оборудовано, все хорошо. Вот, то есть я постоянно наливаю новое, не люблю старое, потому что все равно как это. Ну, если когда у меня есть много. Вот уже видно, да, там видео? Ну, отражает все. Ну, отражает, да. Камера, конечно. Что отражает? Вот, сейчас будет финальный. Уже на сухую. Чтобы был блеск.
давно. Сейчас покажу, как промыть. Вернее. Не фраз галоша, бензинчиком. Так, пойдемте. Подальше тут вот это от компрессора такой звук, блин. С лампочкой или без? Видно? Лучше без, да. Вот результат. Никаких царапин, все гладко, все идеально. Вот. Затем, чтобы аккуратненько вытащить, ВДшка побрызгали. И ровненько, тихонечко вытаскиваем. И все. Надо будет еще раз помыть. Ну там нам с маслом помыть его. В общем, вот такая работа. Еще, кстати, вот привезли мне 2 стойки. Человек очень попросил, говорит, деньгами плохо, восстанови лучше мои. Ну, я знаю, это чай-почерк, не буду называть. Ну, ребята как умеют, так и делают. Я ничего не буду их обсуждать, там все. Каждый, кто на что гораздо. Вот тут сварка, и тут скрывали они в этом месте. Вот видно, да? Аргоновая сварка. Но я так вскрываю здесь. Вот. Вот из-за сварку пришлось немножко помучиться тут, потому что аргоновую сварку резцом очень сложно убирать. Тут же подстопорное колечко уже все нарезано. Осталось только пятачки сделать. Поршня у меня готовы с новыми резинками. Вот закрыть это дело. Вот, и собрать этот бардак все в кучу, грубо говоря. Вот. Так что, уважаемые друзья, не оскорбляйте, пожалуйста, меня. Ну, тот человек, который у меня есть. Если ты оскорбил, если ты умнее меня, пожалуйста, покажи как бы что-нибудь сам людям, что ты умеешь. Не надо меня оскорблять, как бы. И всех это прошу. Я тоже обещаю, что больше никого оскорблять не буду. Хотя мои оскорбления это обосновано, когда те разы я как бы обзывался, там все такое, ну, потому что людей ввели в заблуждение, ну, сами же понимаете, что так нельзя, как бы. Если ты не профессионал своего дела, зачем показывать фуфло людям, как бы. Вот это видео было снято, показать людям, хозяевам мерседесов, что реально это адский труд, как бы выводить эти царапины, это самая главная причина, которая есть в этих амортизаторах. Бывает, что столько амортизатор, вернее, сухой, и тем не менее идет стук. Одна причина — газовая камера. Вот, так что обращайтесь. А то видео, которое я вам обещал, я обязательно даю сниму. Вот реально сегодня суббота, и я завтра буду делать мерседесовые стойки тоже. 2 передние, только 166 для Мурманска. Вот, и ну, времени реально не хватает. Еще с понедельника по пятницу я еще машину делаю обычно, там всякие Камри, там Toyota, там Mazda и так далее. Вот такие обычные машины как бы делаю. Вот, так что подписывайтесь на мой канал. Всем хорошего настроения, всем здоровья, всем счастья, благополучия, успехов. До свидания.